В начале нулевых годов вы работали с Путиным. Что это был за человек тогда? Каким ну, он был? Я вот не являюсь психологом по человеческим качествам, но то, что мы работали вместе и Путин исполнял те обещания, которые были даны мне в поддержку тех реформ, которые я собирался инициировать, и мы uh -huh. их на самом деле провели. Это было так. Поэтому это был человек, который поддерживал преобразование, позитивные преобразования uh -huh. в Российской Федерации. Uh -huh. И то, что сегодня экономика уже не работает, но финансовая система еще жива, uh -huh. в том числе это результат тех реформ, которые были проведены моим правительством в период времени. Uh -huh. Uh -huh. И в то время для большинства граждан Российской Федерации Путин являлся продолжателя линии или тренда, или там, там, вектора строительства демократического mm -hmm. государства и рыночной экономики. Mm -hmm. Позднее… Когда это изменилось? Кардинальным образом это изменилось уже осенью 2004, потом в 2005 году, когда начался передел собственности, давление на бизнес, посадка в том числе mm -hmm. владельцев ЮГОСа в тюрьму, mm -hmm. а, отъем у них имущество, mm -hmm. их собственность, mm -hmm. которая была признана незаконной mm -hmm. во всех международных судах. И, конечно, и, конечно сжатие политического пространства от де-факто отмена выборов губернаторов насильная mm -hmm. насильной перерегистрации политических mm -hmm. партий и де-факто сокращение их до там, шести партий. Mm -hmm. И разные другие вещи. Давление на правозащитное сообщество, mm -hmm. недопуск оппозиции к участию mm -hmm. в выборах и так далее. И... Так далее, и так далее. Mm -hmm. Затем мы пришли уже вот к таким вот вещам, да. такие как война с Грузией. Да, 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 как да. раз. И как... то, что в 2008 году международное сообщество сделало принципиальную ошибку, эта ошибка привела к тому, что сегодня страдает Украина и ее народ. А то, что был после войны в Грузии, был такой план урегулирования, а. так называемый план Саркози да, да, да. В то время Сарказьи был президентом да. Франции, и одновременно председательствовал в Евросоюзе mm -hmm. и российские власти, не выполнив ни одного пункта того плана, mm -hmm. ни mm -hmm. одного, но через три месяца весь мир забыл про этот план. Mm -hmm. И вернулись к отношению с Путиным, mm -hmm. то, что относ, от называется business as usual. Mm -hmm. Mm -hmm. Да, и это было воспринято Путиным как разрешение, так и действовать. Mm -hmm. И поэтому, исходя из этих представлений, что так можно mm -hmm. делать, вот это вот агрессия против Украины состоялась аннексия части территории Крым и агрессия, поддержка и непосредственное участие в боевых действиях на востоке на Украины. Конечно, конечно, он просчитался, не ожидал, что будет такая, такая реакция международного сообщества в этот раз, но видите, отступать не сильно желает. Поэтому, поэтому эта агрессивность, конечно, ведет еще и к ухудшению общей ситуации внутри страны. Санкции это как часть элемента этого. А самоизоляция от всего мира, конечно, она просто так тоже не может бесследно пройти для общего состояния и российского общества, но и в экономике в большей степени, конечно.